Все чаще, чтобы поступить в вуз, выпускникам школ приходится прибегать к помощи репетиторов. Одна из причин несоответствия школьного образования требованиям вузов при поступлении. Преподаватель физмата Абхазского государственного университета, председатель Сухумского городского собрания Дмитрий Осия предлагает ввести профильное образование. Поговорим об этом подробнее с автором идеи, с автором реформы. Это и он сегодня у нас в студии. Дмитрий, приветствую. Спасибо, что пришли к нам. Здравствуйте. Спасибо вам большое, что позвали. Всегда приятно вас гостить. Интересная инициатива, интересные предложения. Давайте подробнее о них поговорим. Почему вот такая идея профильное образование? Позволит ли новая система снять проблему несоответствия школьного образования и требованиям вузов при поступлении? Знаете, мы в Сухумском городском собрании при утверждении бюджета всегда стараемся уделить особое внимание образованию и считаем его одним из самых главных направлений в нашем городе. На 2023 год заложено 579 миллионов по статье образования в городе Сухум. Конечно же, нас очень интересует, чтобы эффективность этого образования улучшалась. Как мы можем наблюдать, на наш взгляд, за последние, наверное, 10-15 лет эффективность образования в старших классах, она уменьшается за счет того, что сегодня новые реалии, видоизменился перечень необходимых знаний при поступлении в вузы. И сегодня детям, школьникам очень тяжело изучать все предметы одновременно. И преподавателям также это тяжело. Я, как являюсь преподавателем, могу заверить, что часто преподаватели ориентируются именно на самых слабых учеников в классе, потому что им больше всего времени необходимо объяснять тот или иной материал. А быть может, этот слабый ученик по одному предмету, допустим, по математике, прекрасно себя показывает в истории, например, или по каким-то другим предметам. По поводу того, учителя со слабыми больше занимаются или с сильными, тут можно поспорить. Некоторые, наоборот, считают, что учителя ориентируются на сильных и мало занимаются с теми, кто отстает по программе, но суть не в этом. Что подразумевает ваша реформа? Проблема действительно существует, хотя в советской системе, в советские годы прекрасно справлялись, да, с поступлением. Вот наши родители могут это подтвердить. Они без репетиторства могли после окончания школы поступить в вуз. Знаете, советский вуз любой. Знаете, я уверен, что в Советском Союзе было одно из самых лучших образований в мире. Также я уверен в том, что если бы сегодня Советский Союз продолжал существовать и также уделял внимание образованию, система сегодняшняя в Советском Союзе была бы совершенно иной. Не та, которая была в 80-е или 70-е годы. Сегодня во всем мире хорошо себя зарекомендовала профильная дифференциация обучающихся. Это создание профильных классов. Мы понимаем, что в Республике Абхазия надо идти по этому же пути. Но мы всегда сталкиваемся с дефицитом бюджета. И любые реформы, которые должны происходить с оглядкой на те возможности, которые мы имеем в реалии. Потому была предложена система, была статья написана в газете «Республика Абхазия». Многие очень спрашивали, потом по ней приходилось объяснять, возможно, мы сделаем и в Сухумском городском собрании круглый стол с привлечением специалистов. Потому что, как мы видим, заинтересовала статья. Что мы предлагаем? Мы предлагаем изменение системы не так, как сегодня с 1 по 11 класс, а разделить систему на средние классы и старшую школу. Первый 1, то есть 9 плюс 2. Первые 9 лет это будет среднее образование, средняя школа. Традиционное, как традиционное, сейчас да, мы есть. также ничего не меняем первые 9 лет. После окончания 9 лет человек получает аттестат о неполном среднем образовании. Дальше он для себя принимает решение, хочет ли он учиться дальше, поступать в вузы. Если он понимает, что он хочет поступать в вузы, он поступает в старшую школу уже в профильно, он уже понимает, если он хочет на экономический поступать, значит, он
поступает в профильный класс экономический, если хочет на юридический, соответственно, и также по всем направлениям. Для этого необходимо у нас в городе Сухум около 10 тысяч обучающихся, и в среднем там от 900 до 1000 человек на 1 год обучения. Мы понимаем, сколько человек пропорционально хочет на экономический, сколько на медицинский, сколько на юридический, сколько там на изобразительное искусство и на остальные кафедры. Мы делим это все и создаем классы пропорционально. В среднем один класс 20 человек. Это такая система позволит не увеличивать всего классов. Только сколько оно раньше было, столько же и будет. Только теперь они будут профильные. Если человек учится условно в 4-й школе и собирается поступать на медицинский, но он понимает, что при разделении классов территориально медицинский класс оказался у нас в 10-й школе. Он просто переходит туда, и он будет обучаться в стенах 10-й школы. Для этого мы предусмотрели проездные билеты для учащихся. Вы опередили мой вопрос. Вот те, кто, допустим, живет, допустим, в новом районе, человек живет, ему территориально было удобно там учиться. Да, мы понимаем эту сложность, но хочу заметить, что старший класс, 10-11 класс, это уже люди, которые самостоятельно передвигаться по городу имеют возможность. Это уже могут пользоваться общественным транспортом, для этого будет предусмотрены льготные билеты, чтобы они бесплатно могли передвигаться. Да, понятно, это пока сегодня будут автобусы и троллейбусы, но уже ученик с точки А в точку Б сможет попасть. Сложности определенные возникнут. Мы не говорим, что этого не будет, но зато эффект, который это даст, на наш взгляд, он превышает все те неудобства, которые могут быть. В любом случае, когда люди, представьте, 20 человек, про медицинский раз начали говорить, 20 человек будущих медиков, у них общие интересы, они учат общие предметы. Когда люди заинтересованы в одном направлении, они друг друга подталкивают идти вперед с более быстрыми шагами. На этом основана вообще вся концепция IT-кампусов, когда программисты в сфере IT все находятся и работают в одном месте. Вдохновляют друг друга, обмениваются опытом. Вдохновляют друг друга. Они разговаривают на отвлеченные темы, и эти отвлеченные темы так или иначе тоже связаны с IT. Этот же эффект мы надеемся получить и при профильных классах, когда люди будут знать, что они, возможно, будущие сокурсники в Абхазском государственном университете, возможно, они собираются поступать вне Республики Абхазия, в иностранные какие-то вузы. В любом случае, общие интересы, это всегда хорошо. Это все понятно, но цель, получается, этих 2 лет обучения, чтобы ребенок мог поступить после школы без поддержки репетиторов в вуз. Но тут же возникает вопрос соответствия этой школьной программы требованиям вузов, о разрыве школьного и вузовского образования и требований вузов. Мы неоднократно об этом говорили, тогда и программу школьную надо будет менять. Конечно, все школы, это прописывал в своей статье, могут сосредоточиться. Если сегодня условно в 14-й школе нужно по всем предметам быть крепкими, то если в ее стенах, допустим, будет класс, не знаю, математический какой-то, физмат, и класс исторический, то она может сосредоточиться только на этих 2 направлениях. Естественно, когда у учителя он понимает, что у него больше часов на его предмет, он сможет дать большую информацию. И видоизменение самой программы, оно необходимо. Межшкольная миграция, про которую мы говорим при профильном обучении, она не сделает сразу все идеально, она просто даст новые возможности, дополнительные часы для преподавателей. Соответственно, как при формировании программы уже и в Министерстве просвещения будут исходить из того, что у них больше часов, более мотивированные ученики, которые понимают, что действительно все предметы, которые им преподают, им нужны для их будущего, им нужны для их поступления. Когда эта мотивация увеличится и у учеников,
и возможность, я думаю, и составить более усиленную программу тоже получится. Ну, классическая система, она подразумевала разностороннее развитие школьников, да? Будет ли сокращена, допустим, программа, там, не знаю, те, кто поступает на физмат или на медицинский, им какие-то гуманитарные предметы не очень нужны. Вот для общего развития, да, если исходить из требований классической системы, но вот в профильных, вот в вашей системе будет ли сокращены какие-то предметы в пользу профильных? Да, мы не отказываемся от этих предметов, но они будут значительно сокращены. Сегодня люди много из общего образования берут самостоятельно. У нас уже информационно-коммуникационная сеть, интернет достаточно развита. И поверьте мне, даже при сегодняшней системе так много информации у человека, что ненужные предметы, он просто, они уходят из его памяти после звонка на перемену. Ему это уже не нужно, он ее выкидывает. 9 лет обучения дает неплохой багаж знаний по всем предметам определенных. 10-11 класс нам надо уже узконаправленно идти и создавать специалистов хороших, правильных в той или иной области. Конечно, очень важно будет предпрофильное образование. Мы писали в статье, что очень необходима будет работа психологов. Она есть в каждой школе сухумской. Я не могу за остальные районы говорить, но в Сухуми в каждой школе есть штат психолога. Непосредственно необходимо будет прорабатывать с учениками 8-9 класса, пытаться раскрыть те таланты, которые у них есть, чтобы они выбирали будущее направление своего правильное. В этом плане, конечно, нужно будет тоже поработать. Ну, и это звено нужно усилить. По опыту, как родитель, могу сказать, что это звено пока очень слабое, именно психологи. И не во всех, конечно, школах, но нужно усилить это звено и работу психологов именно в школе. По штату у нас, мы только штаты, к сожалению, видим, но по штату... По штатам не спорю. По штатам не спорю, но вот качественная работа, все-таки усилить работу психологов нужно. Согласен с вами. Вот когда мы обсуждали болонскую систему, отказ от болонской системы, я одному эксперту задала такой вопрос. Вот зачем гуманитарию математика нужна? Математика. Вот, казалось бы, в жизни нигде не пригодится. Знаю какие-то азы, допустим, там арифметика в начальной школе, складывать, считать там какие-то азы геометрии и все. Но вот как мне объяснили тогда, очень понятно, что это особый склад ума. Все-таки математика, она формирует наш мозг. Вот я к вопросу о том, сокращаем мы в пользу каких-то предметов, вот убираем, допустим, математику, меньше алгебры, но это же особый склад ума. Все-таки вот эта система, от которой мы пытаемся отойти, от традиционной классической, она же такие существенные плюсы в себе имела. Как сохранить и вот это, и новые вот эти возможности тоже, как это все совместить в одной реформе? Знаете, мы от математики не отказываемся. Я как пример привожу. Да, даже предметы, которые не будут являться профильными, они будут. До 9 класса ученики будут их в полном объеме проходить. 10-11 класс, если это не профильные предметы, часы будут сокращаться. Я сам преподаватель физико-математического факультета, прекрасно понимаю, что вы говорите, но какими-то вещами, наверное, мы жертвуем, но я не думаю, что это будет большой эффект. Негативный, потому что, да, негативный большой эффект он не будет совершенно, потому что математика у них будет продолжаться. Человек, который, по математике, скажем так, мы получим узких специалистов. Вот узких специалистов, но зато высококачественных специалистов. Болонская система, она больше к университетам, конечно, относится. Мы вот в России начали от нее отказываться понемножку, хотя в свое время Владимир Владимирович Путин подписывал переход на ее. Я думаю, что мы от нее и уйдем. Система бакалавриата и магистратуры, она пока у нас не сильно прижилась. Мне вот очень часто приходилось спорить и объяснял, раз мы уже перешли на болонскую систему, тогда надо понимать, что бакалавриат является законченным высшим образованием. А у нас даже многие преподаватели до сих пор говорят, что это
незаконченное высшее образование, что обязательно нужна магистратура. Магистратура — это такой своеобразная старшая школа, которую мы предлагаем для людей, которых собираются идти в науку всего лишь. То есть, если вы не собираетесь идти в науку, то вам и магистратура в теории не особо нужна. Что-то похоже сейчас в системе, которую вы предлагаете. Вот эти 2 года — это подготовка к вузу, к высшему образованию, ступень. Из эффектов, что мы положительного от этого можем получить? Это, во-первых, дети смогут подготовиться к вузу. Это для родителей серьезная экономия, если действительно, экономия денег. Конечно. Если действительно за эти 2 года ребенка смогут подготовить в вузы, то родители вам просто признательны будут. Да, мы в это верим. Любая система, она не бывает идеальной. Любая система, она на первых шагах встречается со сложностями. И их надо не бояться их, идти, решать эти проблемы. И я уверен, что изменения в конечном счете приведут к положительному эффекту. Как вы думаете, в плане затрат, вот вы сказали, что есть определенный бюджет, который вы планируете эффективно, допустим, при внедрении этой системы использовать. Нужны ли дополнительные какие-то средства, чтобы переформатировать систему образования под новую реформу? Да, знаете, определенные финансовые вложения необходимы, но они не являются глобальными. Мы оставляем количество классов. Почему мы сделали межшкольную миграцию? Потому что сегодня ни одна школа самостоятельно не может сделать там 7, 8, 10 профильных классов по разным тематикам. Для этого мы предложили объединить, чтобы количество классов не росло. Сегодня, когда мы делаем профильные классы в каких-то определенных школах, они есть. У нас их в старших классах порядка 5. Это дополнительный класс, дополнительные часы, дополнительные расходы на это. Наша же система предусматривает количество классов оставить неизменным, просто сделать их профильными. Оптимизировать имеющиеся возможности, и кадровые, и временные. Да. Сложность будет только с тем, с чем мы вначале говорили, что некоторым ученикам все-таки придется учиться в стенах другой школы. Это сложности. Психологическая переориентация. Да, это сложности, но мы на них должны пойти для улучшения эффективности всей системы образования в старших классах. Хорошо. Если примут, вообще есть ли идея, когда это может быть внедрят в Сухуми в таком тестовом режиме? Уже профильные классы 1-2 там в разных школах есть. Ну вот надеетесь ли вы на то, что система такая будет внедрена вот в ближайшее время? Я надеюсь, что будут, по крайней мере, работа в этом направлении. На мой взгляд, половинчатые меры в этом вопросе, они не дадут эффективность. Либо мы полностью переходим, либо оставляем все так, как есть. Необходимо провести консультации со всеми специалистами в этой области, найти все плюсы и минусы. Уверен, что необходимость перехождения в профильные классы, она останется. Другое дело, может быть, концептуально что-то может поменяться. Это нормальный процесс, это не какая-то там, что нельзя трогать. Трогать будем изменять. Даже в Конституцию иногда вносят изменения. Да. А сколько профильных классов, например, в одной школе может быть? Как вы это себе представляете? Смотрите, у нас количество классов не изменится. То есть если в 10 школе условно 10 классов 3, то и при профильном образовании там будет 3 класса. Если в какой-то школе их 2, то будет 2. Просто переориентация, не будет привязка к школе, будет то есть, может управление быть, что образования. Несколько, допустим, математических классов в сухумских школах. Так? Конечно, у нас, и, соответственно, мы же понимаем, что на экономический у нас поступает львиная доля людей, не знаю, почему они выбирают экономический, но чаще всего экономический. Экономика, деньги, почему-то людей такие ассоциации, что если экономика, то это обязательно. Экономических классов у нас будет много, и, наверное, в большинстве школ они будут. Юридические классы, их чуть меньше поступает, но их тоже много. Я думаю, на 2-м месте после экономистов юристы у нас. Соответственно, юридических классов будет чуть меньше, чем экономических, но их тоже будет много. Если мы говорим там об агроинженерном факультете, то, наверное, классов будет уже поменьше.
но тоже. И также надо, конечно, статистику брать. Эта статистика вся имеется, кто куда собирается поступать, кто куда поступил в прошлые года. Она же видоизменяется, но видоизменяется не сильно. И эта система, она должна быть плавающей. Каждый раз надо отслеживать те новые тенденции, которые есть, увеличивать профильные классы по каким-то направлениям, по каким-то уменьшать. Это работа уже непосредственно Министерства просвещения. Но существует же и сейчас в школах вообще серьезная кадровая проблема. В некоторых даже сухумских школах есть дефицит математиков, учителей. Вот как эту проблему решать? Мы хотим профильные классы с упором на высшее образование сделать. То есть это речь идет о качественном образовании, когда тут иногда нет учителей, которые там в младших классах, там в средней школе будут преподавать. Как эту проблему решать? Вообще система образования — это очень сложная тема. Надо постараться разделить проблематики по разным направлениям и каждую из них решать. Кадровый голод, он имеет место быть, и это очень важная проблема, но, наверное, ее надо решать в рамках других программ каких-то, надо обдумывать возможности. Изменение профильное образование или классическое, как у нас сегодня есть 1.11, оно не влияет сильно на кадровый голод. А эту проблему надо решать, обозначать ее и по другому вопросу уже. То есть это комплексная проблема. Исходить из того, что, допустим, в школах есть какие возможности, вот из этих возможностей исходить и создавать профильные классы. А вы изучали опыт каких стран? Вот какой опыт нам ближе всего? Опыт, который вы в своем исследовании, в своей реформе используете? Какой нам ближе всего? Да, знаете, мы изучали опыт разных стран. Есть прекрасный опыт скандинавских стран. Мы его не включили здесь, потому что он для нас сложный пока. То есть и с финансовой точки зрения, и с кадровой точки зрения сложно. У нас есть свой опыт, свой менталитет, и мы постарались, изучив опыт США, Германии, Дании, Великобритании, там в Англии отдельный шат, немножко другой. Конечно, смотрим на российский опыт в первую очередь. И исходя из этого постарались собрать то, что, на наш взгляд, подойдет в Республике Абхазия. Какие-то ментальные особенности, вообще особенности нашего образования, ведь такой резкий переход, вот там Соединенные Штаты, скандинавские вы упомянули. Ну, понятно, что мы совершенно разные общества, и даже ментально я знаю, как устроено обучение в скандинавских школах. Это мечта, конечно, но мы понимаем, что это неприемлемо сейчас для нас. У нас на данном этапе, другая наверное, культура общения. Сложно. Я думаю, что, возможно, через 10 лет, может, к чему-то мы и придем похожему. Может быть, видоизменим их опыт и сделаем его ближе к нашему. Но на сегодняшнем этапе то, что необходимо профильное, знаете, чем они все похожи? В тем, что старшие классы у них у всех профильные. Даже в Российской Федерации они стараются перейти полностью на профильный. Просто в России эта машина, она достаточно большая, и перейти так легко, как это можно сделать в Абхазии, у них так не получается. У нас сегодня в Сухуми 16 школ, и одна вспомогательная школа, еще 17-я. Вот это достаточно небольшое количество, 9110 учеников. Это, наверное, даже не один район Москвы. То есть сравнивать не совсем корректно. Мы можем это сделать, у нас есть все ресурсы для того, чтобы перейти. Нужна просто воля, нужно проработать вопрос, внести в него при необходимости корректировки и начинать. Да, будут даже если сложности, в перспективе нескольких лет мы отточим систему, сделаем для родителей заметно проще, чтобы они не переживали за своих детей. Не у всех же есть возможности дополнительно заниматься. Сегодня, да, возможно, человек вообще может не ходить в школу, заниматься дополнительно по своим предметам и прекрасно поступить. Что часто происходит на практике. Да, мы это видим, к сожалению. Но мы должны сделать так, чтобы система позволяла, даже не прибегая к помощи дополнительных занятий, чтобы студент мог поступать не только в Республике Абхазия, но и в зарубежные вузы. Мне кажется, одно из главных преимуществ — это возможность предоставления равных прав для всех, кто хочет получить образование и поступить. Сейчас в какой-то степени эти права нарушены, потому что если у тебя нет денег,
ты качественное образование, и поступить в вуз с трудом сможешь, без репетиторства. Не все же могут себе это позволить. Мне кажется, одно из главных преимуществ вашей реформы. А на втором месте, на ваш взгляд, это что? Повышение качества? Знаете, это... Качество специалистов или квалификации, повышение квалификации, коротко, если... Сама система, она просто позволит новые возможности открыть и для преподавателей, и для самих учащихся. Возможно, преподаватели тоже, когда у них будет больше часов, больше заинтересованных учеников, и сами преподаватели тоже потянутся, новые преподаватели сделать. Им будет интересно обучать тех, кто заинтересован в обучении. Это, на мой взгляд, достаточно важный эффект. Спасибо большое, что пришли к нам в студию. Спасибо. А я напомню, о реформе образования и перспективах профильного обучения в школах говорили с преподавателем физмата АГУ, председателем Сухумского городского собрания Дмитрием Осия.